З нами на зв'язку німецький політолог, зокрема, фахівець із сучасної Росії Андреас Умланд. Дякуємо за ваш час і добрий вам вечір. Дякую, добрий вечір. А. У кінці минулого місяця ви не вірили, що Росія буде далі наступати, бо їй аж ніяк не потрібні додаткові санкції. Ну, на жаль, як бачимо, це сталося і ескалація війни, і подовження та посилення санкцій. Про що це може свідчити на вашу думку? Это трудно сказать. Можно предположить, что, может быть, контроль Кремля над сепаратистами не настолько тесный. Но, с другой стороны, может быть и так, что как бы, команда на наступление пришла с Кремля. Сейчас создался такой тупик, что сепаратисты требуют, в принципе, признать новую границу как бы, между своей территории и, и, и Украины и это выходит за рамки Минского соглашения, поэтому я удивлен, что, эм, что Россия на на такое идет, потому что она создает тупиковую ситуацию. Ну, ці роздуми США чи надавати нам летальну зброю та невтішні прогнози НАТО ну свідчать про те, що війна лише набирає обертів. І е, завтра у Брюсселі відбудеться конференція НАТО на рівні міністрів оборони, де обговорюватимуть і українське питання про Україну. Говоритимуть і на Мюнхенській безпековій конференції. Бачимо, що ну от Європа і світ вже дійсно занепокоєні і розуміють е, небезпеку. Які ваші прогнози, як е, у цих обставинах діятиме? Европа то свит? Ну, это сложно, опять же, вопрос, потому что, для, конечно, для западных стран пойти на прямой конфликт с Россией, это э, рискованно, или, скажем так, это рискованно для политиков западных стран, потому что конфликт э, с другой ядерной державой, это для США и тоже для европейских стран, э, все-таки э, проблематично в том смысле, что политики это должны оправдывать перед своими электоратом. И Украина не является, к сожалению, членом НАТО или Европейского Союза, поэтому нет такой прямой обязанности вступать в этот конфликт, хотя это только будет через поставку оружия. Поэтому я думаю, что этот процесс может еще продлиться. Я думаю, если будет дальнейшая эскалация военная, то в конечном счете будут приходить, будет приходить оружие со стороны США, может быть, восточноевропейских стран. Но и даже тогда будет вопрос, есть ли в Украине как бы возможность пользоваться этим оружием, потому что военные эксперты говорят о том, что Логістика і ем, состояння сьогоднішньої української армії ем, создають проблеми для правильного іспользування такої воєнної допомоги. Ем, е, ну будемо сподіватися, що допомогу нададуть разом з інструкторами, якщо дійсно е, вона якась така буде особлива. А от е, ще питання про оскільки ви ще експерт, з Путінізму, якщо так можна висловитися, от сьогодні наш парламент визнав юрисдикцію міжнародного кримінального суду, тобто гааського трибуналу, щодо ситуації, яка от склалась внаслідок агресії Росії проти України та вчинення на наших теренах міжнародних злочинів. Ми звісно розуміємо, що цього недостатньо для покарання Путіна, але наприкінці минулого року Ангела Меркель та Барак Обама також дійшли згоди щодо. Необхідності притягнення Російської Федерації до відповідальності раз за розв'язання війни на сході України, а це вже ключові гравці світової політики, тобто це вже не жарти. Так от цікаво, в який спосіб можна дійсно от у майбутньому або вже притягнути Путіна до адекватної відповідальності? Як відправити його під гайський трибунал, якого не визнає Росія? Що для цього взагалі потрібно зробити? Чи це е, щось е, фантастичне? Ну пока что я не вижу, что это будет иметь какое-то значение. Это, может быть, символическое имеет значение. Я думаю, что сейчас состоит стоит вопрос решения вот сегодняшних проблем. Я надеюсь, что, может быть, в Европейском Союзе начнется новая дискуссия насчет санкций, потому что как бы кажется, что это уже тема пройденная и уже там, ЕС уже принял какие-то санкции, которые оказались не настолько действенными, как ожидалось. На самом деле же потенциал санкций Европейского Союза еще далеко не исчерпан, потому что пока что санкции они только касались экспорта в Россию, то есть предоставления России каких-то привилегии, что касается получения кредитов или какой-то технологии, эти санкции пока еще не касаются импорта из России, то есть экспорта России в Европейский Союз. И если посмотреть на российский бюджет, то он в, великой мере, в большой мере зависит от этого экспорта, скажем, нефти в Европейский Союз, и тут еще могло бы быть намного большее давление со стороны Европейского союза на Россию. Есть также, также мысль о финансовых инструментах, о подключении России от системы SWIFT. И я больше надеюсь на такие вот меры, которые бы были для российского бюджета и для российской экономики большой проблемой. А наскільки це реально От дійсно говорять про нафтове ембарго і про відключення від системи SWIFT як про такі вже найбільш радикальні санкції, які вже зруйнують вщент російську економіку, і Медведєв заявляв, що тоді вже їх нічого не стримає від ну натякав на повномасштабну війну. Наскільки серйозна дискусія щодо цього триває взагалі в Європі, і коли це дійсно може статися? Я думаю, дискуссия об этом идет, и чем больше будет военной эскалации, тем более, тем более вероятно станут такие резкие меры, потому что пока что еще была надежда на, на то, что все-таки хотя бы вот эти минские договоренности как-то будут достигнуты, но сейчас уже с этим наступлением последним последних последним наступлением сепаратистов даже эти минские договоренности, которые тоже, так сказать, являются уже компромиссом, они даже уже не соблюдаются. И поэтому, я думаю, что сейчас пойдет дальнейшая дискуссия о санкциях и о более серьезных санкциях. Я вижу в этом, собственно, важнейший инструмент давления на Россию. Я думаю, что поставка оружие, она не не настолько много уж решит, она скорее может быть рас... ее некоторые расценивают такую поставку оружия как некий подарок Путину, который потом может сказать, вот видите, теперь уже официально э, Запад э, против нас воюет.